Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь актуально. Сьогодні ми поговоримо про проєкт розвитку Комсомольського озера. І у нас в гостях депутат міської ради Шапіро Борис Абрамович. Вітаємо вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, нещодавно ви разом з Шалімовим Володимиром Лічом представили міської конкому свій проєкт розвитку Комсомольського озера. Можете вкратце розповісти, що там буде, як. По-перше, це ще не проєкт, це є передпроєктна пропозиція. пропозиція, так би мовити, концепція, яку бачимо ми з Володимировичем Шалімовим. Це перше. По-друге, я хотів би сказати, що мати таку водойму у центрі міста це велика радість для наших земляків, але одночасно з цим це і велика відповідальність. Причому це відповідальність не тільки для місцевої влади, а відповідальність для самих мешканців міста Борисполя. Бо те, що Комсомольське озеро стало у такому жахливому стані. Територія навколо неї це, це не тільки вина комунальних служб, які не мають грошей або часу, щоб туди дійти. Це і вина мешканців, які живуть на березі нашого Комсомольського озера. Отож, на ваш погляд, що саме треба зробити зараз з Комсомольським озером? Як його обладнати, щоб це дійсно був центр відпочинку для всіх мешканців Борисполя? Наше мнення… таково, что, во-первых, нужно определиться, будет ли это проект бюджетный, то есть выполняться за деньги бюджетные, а бюджетные деньги это не дарованные сверху нам, это деньги заработанные гражданами и предпринимателями Борисполя, или же это будет проект коммерческий. Мы в своем предложении давали, пред, давали развитие Комсомольского озера как общественного места, места отдыха значит, горожан. Поэтому мы разделили его на несколько зон функциональных, несколько функциональных зон. Значит, пляжная зона, спортивная зона, экологический парк, ландшафтный парк, лодочная станция, хотя эту лодочную станцию уже кто-то высмеивает в интернете, там, потому что архитектор нарисовал красивые лодки с парусами, но паруса можно не поднимать. А я бы с удовольствием с детьми своими покатался по озеру на маленькой лодочке что еще можно сказать? Мы выделили специально поближе к Киевскому шляху небольшой участок земли, примыкающий к торговому центру Золотой Руно, выделили место, где возможно будет коммерческая застройка. Если бы нашелся инвестор, который взялся бы воплотить там свой проект, это может быть что-то нужное, опять же, для горожан, значит, или же фитнес комплекс или же гостиница или тогда за счет этих денег можно было бы сделать выполнить проект благоустройства сегодня пока эта работа выполняется за бюджетные деньги я не хочу комментировать насколько она делается правильно потому что мы в этом проекте не участвуем мы начали давать свои предложения только три недели назад когда поднялась в общем-то волна как бы обсуждения этого проекта на, на страницах газет. И мы как проектировщики, как встретили с Владимиром Ильичем Шалимовым, мы как э, члены громадского объединения ЗОЧ, архитекторы проектувальников забудованных мест, забудованных в место нашего Бориспиль, э, не могли стоять в и мы вирішили высказать свою позицию, свою концепцию надати И, возможно, это будет поводом для обсуждения, и это будет та болванка, вокруг которой будет построена настоящая концепция, которая позволит нам сделать Комсомольское озеро чистым, приятным для отдыха. Сколько, пожалуйста, взагали, зараз реально найти инвестора на такой проект? Инвестиции идут туда, где комфортно, где есть возможность. Задача инвестиций – не только же инвестировать, а еще и получить прибыль. Хотя существует два вида инвестиций. Первый – это бизнес-инвестиции, второй – это инвестиции в инфраструктуру, в социальную сферу. Поэтому я не думаю, что мы сможем туда найти инвестиции коммерческие. Вряд ли гостиничка там, на 2-3 тысячи метров квадратных и фитнес-центр окупят все затраты по благоустройству Комсомольского озера. Как строители мы при, при, примерно посчитали, что ограждение, какое-то минимальное благоустройство, все это потянет на 5-7 миллионов гривен. Плюс, если мы это будем держать на балансе коммунального предприятия, соответственно, нужны сторожа, уборщицы, вывоз мусора, контроль за зелеными насаждениями, подсадка и так далее. Значит, и, соответственно, это еще будут определенные сотни тысяч гривен в год, которые, плюс электроэнергия, и все это, в общем-то, ляжет на плечи налогоплательщика. Я бы здесь предложил какую-то такую деликатную, концепцию, когда значит, будут построены какие-то площадки для отдыха, которые могут быть коммерческими. Может быть построено 10-20 домиков для отдыха семейного, когда семья может за 50 гривен в сутки снять такой домик, значит, заехать и аккуратненько там, как бы, поплавать, покупаться, пообщаться с детьми, выйти в ближайший магазинчик, который будет на киевском шляху, купить себе продукт или прийти со своими продуктами. Я не хочу обсуждать сейчас жарить шашлык или жарить э, люля-кебаб, это, я думаю, не мой вопрос. Я этим бизнесом не занимаюсь, как бы тут специалисты сказали, лучше, и, имеет ли на это дело смысл, и, имеет ли смысл делать там такие как бы организованные места. Но позволять каждому прийти туда, значит, съесть э, свой кусок мяса, выбросить э, в урну, значит, э, в лучшем случае в урну значит, мусор, мы понимаем, что это потом нужно убрать, вывести и утилизовать. Поэтому я бы предложил таким образом, мы Попытаемся дистанцироваться от концепции возможных коммерческих и бюджетных вещей. Мы будем инициировать создание так называемого экопарка, экологического парка. То есть там, где будут высажены деревья, сохранены возможно те, которые еще там есть. Высажены новые деревья, проложены аллеи, освещенные аллеи. И будет зона ландшафтного парка, там где можно ну, гулять и зимой, и летом. Там где будут установлены скульптуры, там где будут поставлены какие-то композиции, причем тут может сделать очень красивую вещь, которая, ну вот я наблюдал ее как бы за, за, за рубежом, когда там благочинник или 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 имеющий возможности он за свой счет делает какую-то красивую композицию, и там маленькая деликатная табличка, что це поставила семья Петренко или семья Шапира или семья значит, Петрова, Иванова, Сидорова, неважно. Но это делается для того, чтобы ну, украсить нашу жизнь. и Это будет некоммерческая часть проекта. Вот мне больше нравится вот такая концепция. Я не хочу, скажем так, учитывая то, та волна, которая поднялась, даже те комментарии, которые были на сюжет, когда мы в исполкоме представляли, с Владимиром чем представляли, значит, э, ну, нашу видение развития проекта Комсомольского озера. Э, та волна маргиналов, которые у нас есть, значит. Э, которые сразу обвинили в том, что я там буду жарить шашлыки, я не буду жарить шашлыки, я не умею этого делать, я умею жарить дируны, я умею готовить омлет, но я не думаю, что там кто-то будет есть омлет или деруны. поэтому мы дистанцируемся от продуктовой торговой части и говорим о том, что мы хотим участвовать в создании концепции, в развитии концепции благоустройства, благоустройства социального, то есть благоустройства бесплатного, где будут возможны какие-то малые формы. Я с большим удовольствием в течение двух-трех лет одну, две, три малых формы сам такие смогу там создать и, как сказать, передать мое предприятие, сможет передать это городу. Что это будет? Скульптура, ваза, вазон, я не знаю сегодня, просто благоустроенная площадка. Но мне это сделать хочется, я думаю, что таких людей, как я, Борис много, которые с удовольствием это сделают наступает вторая фаза, это ответственность значит, наших сограждан, ответственность нашей власти за то, что, за то, что будет создано, чтобы это все было сохранено, а не испорчено и не обгажено, как это, к сожалению, часто бывает. Как это случилось с нашим Комсомольским озером сегодня. То есть есть возможность сделать из Комсомольского озера, из всей этой территории, что-то на зразок такого небольшого, действительно красивого парка, как тоже Софийский парк в Умане. Я плохо помню историю создания Софийского парка, но, по-моему, там в основе лежали две вещи. Первое ⁇ это большая любовь магната, не помню фамилии к своей, к своей любимой женщине. И второе ⁇ это возможность и наличие у него средств, а также дешевая рабочая сила, которая была в 19 по-моему, веке. К сожалению, ни одного из этих трех факторов сегодня в Борисполе мы не наблюдаем. Я не вижу человека, который бы так кого-то любил или что-то любил, что он готов был бы, значит вложить такие инвестиции значит, в это доброе дело. Я не вижу, э -э -э я не вижу того, э -э кто бы это сделал. К сожалению, значит, рабочая сила уже не дешевая. И надо учитывать, что тот парк это было частное владение, туда не каждый мог зайти. И, соответственно, это предназначалось для одной семьи. Сегодня это стало как бы, парком, учитывая скажем так, революционные события начала XX века, это стало всеобщим достоянием. Вот. Но, к сожалению, мы видим, что всеобщее достояние сегодня превращается в то, что, что мы видим с Комсомольским озером. Нужен хозяин, пускай это будет коммунальное предприятие, пускай он имеет ресурсы и средства на его содержание. А мы архитекторы, мы предприниматели со своей стороны поможем, заплатим налоги, создадим какие-то акценты, какие-то места отдыха. Я думаю, еще раз повторяюсь, таких Борис были немало. Тоже Владимир Ильич Шалимов, тоже Николай Павлович Терещенко. это мои товарищи, мои коллеги, мои друзья. И я думаю, что они с радостью, я назвал только тех, кто в общем -то, входит в громадское объединение за Таких людей десятки в Борисполе. До речи, а чи не рассматривается это так же, как як... «Джерело фінансування ось ці спортивні площадки, бо це ж можна здати якісь спортивним товариствам їх, де вони пусть нехай вже здаються спортивний інвентар в оренду, щоб там усі могли гуляти. Теж зробити волейбольну, баскетбольну, можна навіть пейнтбол там зробити. Ви знаєте, люба ідея має право на жизнь. нужно понимать, розуміти, щоб щось взяти, треба где-то віддати. То есть прежде чем оттуда взять что-то, как, как, как аренда помещений, значит, надо туда вложить средства, в эти площадки. Поэтому если, если эти наши спортивные организации смогут инвестировать в эти площадки, я с удовольствием дал бы им тому же «Колосу», отдал бы им. Но вот я ошибаюсь, но, по-моему, тот же колос, замечательное, в общественное спортивное объединение, по-моему, они тоже не особо богаты, и вряд ли найдутся спонсоры, которые вложат в эти вещи. И вместе с тем кто-то должен над этим всем наблюдать, должен быть хозяин. Хозяин, я не говорю, что должен быть частный хозяин. Хозяин, который принимает инвентарь, который следит за инвентарем, который ухаживает за площадками. И только в этом случае они проживут долго, иначе это превратится все в очередную, значит, бесхозяйственную помойку, к сожалению. А вы взагалі, как считаете, проект реальный и за сколько взагалі роков его можно будет реализовать? любой проект строительный, инвестиционный, социальный должен пройти определенные этапы. Первое. На сегодня еще не существует концепции развития этого озера. То, что сегодня делается, называется там водопонижение. Мы в этом не участвуем. Это бюджетная стройка, она идет своим чередом. Можно ее комментировать, можно ее критиковать, но там делают то, что положено делать с ответственным лицам. Мы сейчас говорим о концепции развития озера, соответственно, ее нужно представить, чтобы не только мы ее представили. В городе работает десяток архитектурных бюро. Значит, я считаю, что если хотя бы два-три из них дадут свое видение, потом все это выставить на общественное слушание, провести их, в общем-то, как положено, с участием не только тех, кто живет на ближайшем берегу Комсомольского озера, которые сегодня, к сожалению, больше вредят, чем приносят пользу этому озеру. Я говорю о тех, кто выпасает там своих домашних животных, моет автомобили. Если пройдем и такие общественные слушания, потом изготовим нормальный, настоящий проект, то есть полноценный проект, который а результатом любого проекта является смета або который будет утвержден в установленном порядке. Только после этого будет понятно, что мы делаем, сколько это стоит, и будем определять, кто это будет делать. Значит, и за чьи деньги это будет делаться? Если в бюджете будут такие деньги, я буду только счастлив. Пример есть рядом Кнышево кладовище, кладовище которое было, в общем-то, в каком оно было состоянии 4 года назад, все помнят. Сегодня там рождается новый парк. Я считаю, что э, все это сделано было достаточно деликатно, достаточно быстро и достаточно, э, получается, прилично. И с уважением к памяти тех, кто там был похоронен. Э, нам здесь нужно сделать то же самое. То есть, в общем-то, сделать проект, согласовать и с деликатно с уважением к экологии, с уважением к тем, кто живет на берегу этого озера близко, то есть чтобы им не мешать жить. Поэтому пинбольный клуб может быть, а вот охотничьего клуба быть не может. Значит, фейерверки, салюты я бы там запретил, потому что ну это, мы понимаем, что это такое для тех, кто живет рядом. И я думаю, что если мы вот шаг за шагом будем действовать, в этом году мы можем уже начать что-то. То есть обустраивать пляжную зону, искать как бы, я не говорю инвесторов, я говорю операторов на зоны отдыха. То есть, то, вот есть любитель, рыболов-любитель. Пускай возьмется, благоустроит мосточки и потом, там, получив соответствующую лицензию, где ее положено получить, в рыбнадзоре, в исполкоме, занимается тем, что разводит там рыбу, предположим, и приглашает рыбаков-любителей, по 10 в день им дает возможность там, потратить свое время. То же самое можно делать со спортивными площадками. Есть спортсмены, пример, как на последней сессии пришел Перегуда Александр, замечательный человек, который заливая сам площадки, как бы, я думаю, что таких, таких энтузиастов в городе у нас много. Ну що ж, дякуємо вам за те, що завітали до нас і дали такі гарні відповіді. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви актуально, до зустрічі за тиждень.